Дорогие друзья, братья и сестры, хочется сказать вместе с вами слава Иисусу. За это было приятное время, за рождение нашего Спасителя на этой земле. Я думаю, что вы за эти дни много слышали прекрасного слова, я в этом даже не сомневаюсь, благословенного слова о рождении Иисуса Христа на этой земле, о ценности, о цели прихода на эту землю нашего Иисуса Христа. Я не знаю, может быть, что-то скажу сегодня и новое для кого-то. А может быть, вы все слышали за эти дни, может быть, раньше слышали. Но Господь положил сегодня мне определенное слово для того, чтобы поделиться, поделиться с вами. В первую очередь хочется напомнить о том, кто такой Иисус Христос. Это Сын Бога Живого. Иисус Христос он был участником в творении земли, в творении человека. Так написано в книге Бытии. Аминь. Аминь. Дорогие друзья, Иисус Христос оставил славу неба, оставил Царство Небесное. Он имеет большую величину и значение не только на этой земле, но во всем неизведанном мире которая называется Вселенная. Вселенная, она не имеет размера, в нее нет ни начала, ни конца, но она не умещает нашего Бога. Как не умещает Отца, так и не умещает Сына. И пришел Иисус Христос на эту землю, чтобы даровать нам, дорогие друзья, свободу, спасение. Изначально Адам и Ева и все мы были творением, творением Божьим. Но Господь, Отец Небесный, увидел человека, прекрасного, которого Он сотворил, Он не мог согласиться с тем, чтобы мы остались просто творением, вечным творением по образу и подобию. У Него была цель, чтобы мы были сыновьями и дочерями Бога Живого. И для этого Иисус Христос пришел на эту землю, чтобы именно совершить эту миссию. Усыновить и удочерить. И мы сегодня, дорогие друзья, здесь находясь на этом месте, мы должны быть сегодня самыми счастливыми людьми, потому что мы празднуем Божество Иисуса Христа. Это наше спасение, это радость для нас сегодня, дорогие друзья. И сегодня хочется, знаете, видеть наши лица радостными и счастливыми. Сегодня хочется, знаете, чтобы мы, сидя на этих местах, чтобы не просто принимали как букву, как слово, Иисус Христос родился. Чтобы не принимали как информацию. Чтобы наши сердца сегодня, они просто разрывались от радости. От радости о том, что Иисус Христос родился именно в Твоем и Моем сердце. Дорогие друзья. Сегодня Иисус Христос родился для тебя и для меня, и не просто он родился, но твое имя и мое имя записано в книге жизни, собственно ручно великим Богом. А какой он Бог? А какой он на вид? А какие, знаете, какой он внешний, как он смотрится, какой у него вид, какой у него характер, дорогие друзья. Бог есть Бог любви, он есть Бог справедливый, он есть Бог который своей славой не отдаст никому. Он есть Бог твой и мой. Тебя и меня Он отдаст, не отдаст также никому. Из-за тебя и из-за меня, знаете, дорогие друзья, Господь сделал то, что человеку невозможно. Он отдал Сына Своего Единородного на эту землю. Иисус Христос пришел и родился для тебя и для меня. Книга Исаии, 42 глава с первого стиха. «Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя, положу дух мой на него и возвестит народом суд. Не возопьет, не возвысит голоса своего и не даст услышать его на улицах. Трости надломленной не переломит и льна курящего не угасит. Будет производить суд по истине. Не ослабеет и не изнеможет, доколе на земле не утвердит суда, и на закон его будут уповать острова. Так говорит Господь Бог, сотворивший небеса и пространство их, распро распростерший землю с произведениями ее, дающий дыхание народу на ней и дух, ходящим по ней. Я, Господь, призвал тебя в правду, и буду держать тебя за руку, и хранить тебя, и поставлю тебя в завет». Для народа вас свет, для язычников, чтобы открыть глаза слепых, чтобы узников, узников вывести из заключения, из сидящих во тьме, из темницы. Я Господь, это мое имя, и не дам славы моей иному и хвалы моей истуканам. Аминь. Великий чудный всемогущий наш Бог. Дорогие друзья, мне нравится в нашем отце небесном характер его настоящий, мужской, божественный, царский характер. Своего не отдам никому. Дорогие друзья, и действительно, Господь для нас сделал многое. Он отдал Иисуса Христа. Отдал для нас. Иисус Христос обнищал, чтобы мы, знаете, Его бедностью, как пишет слово, Его нищетою обогатились. Насколько Его богатство вот тогда, дорогие друзья? если Он обнищал ради нас, и мы нищетой Его, от Его нищеты обогатились, стали богатыми. Дорогие друзья, сегодня многое сокрыто от людей. Наш разум сегодня не умещает величие Иисуса Христа, значимость Иисуса Христа. Не только в жизни человека, но во всей во вселенной. И здесь такие слова, что Господь дает дыхание живущим на земле. Дорогие друзья, Господь дает нам дыхание. Когда мы поднимаемся чуть-чуть выше на самолете, там нету кислорода, там нету воздуха. Там человек не сможет жить, но есть определенное расстояние, где постоянно есть кислород. Для тебя и для меня, и мы дышим. И сколько они загрязняют, сколько они делают плохого на земле, этот кислород постоянно обновляется. Летят, падают кометы. Страшно, что происходит. Если бы мы посмотрели, знаете, то, что видят сегодня ученые, и как все уходит от земли, как Господь бережет эту землю, и насколько она сложная земля, а насколько сложен человек, а насколько, знаете, сложно создание человека. Ученые сегодня современные смотрят, знаете, разбирают человека, как говорится, по косточкам, по ниточкам, разбирают, знаете, пытаются мозг с умом разобраться, говорят человеку, невозможно разобраться. Это очень сложное, мега сложное создание человека. И все ученые не могут уместить и разобраться, насколько сложный человек. Но Господь сотворил по образу и подобию. И Господь хочет, чтобы мы, знаете, были чистыми, чтобы мы были сегодня сокровенными, святыми, так как Он есть свят. Господь хочет, знаете, дорогие друзья, чтобы мы были настоящими христианами, чтобы мы сегодня не только смотрели на рождение Иисуса Христа, но чтобы мы смотрели на Его праведную жизнь, которую Он прожил. А Он прожил праведно, Он принял образ человека, Он, знаете, был Царем Небесным, Он был Богом, и Он принял образ человека. И Он показал, живя на этой земле, он сталкивался с, точно с такими трудностями, точно с такими испытаниями, как мы. Он переживал голод, Он переживал холод, Он переживал, знаете, когда плевали ему в лицо, когда, знаете, изменяли, когда обманывали, предавали. Он все это пережил. Дорогие друзья, хочется, чтобы каждый из нас, и мы запомнили такую одну очень важную мысль. Мы сегодня читали, и многие вы слышали о мудрецах, которые знали, что должен прийти Спаситель, знали знаки, будет звезда, будет что-то происходить, и они за этим следили. Я хочу задать вам всем вопрос. Знали ли люди, евреи в Израиле, что придет Мессия, придет Спаситель? Знали ли они? Знали. Они что-то для этого делали, чтобы увидеть, увидеть, не пропустить этот момент. Делали они что-то или нет? Дорогие друзья, они особого, кто-то что-то делал, кто-то старания какие-то, Симеона мы помним, да, еще ряд, что кто-то знал, и он пытался, и они ждали, где же где ж будет спаситель, где же будет царь, царь иудейский, где же придет сын Божий. И хочется, дорогие друзья, чтобы мы запомнили одну важную мысль. В то время ждали Спасителя в Израиле. Так, как сегодня ждем мы, христиане, ждут многие люди пришествия Иисуса Христа. И есть одно такое наставление от Духа Святого для меня и для всех нас. Дорогие друзья, чтобы мы не пропустили этот момент. А как именно? Чтобы мы духовно были готовы ко встрече с Ним, чтобы наше сердце осталось чистым и святым, чтобы наше сердце принадлежало только Иисусу Христу, который пришел на эту землю, родился для Тебя и для меня, для нашего спасения. Чтобы мы, дорогие друзья, радовались не только 2-3 дня в году, когда мы вспоминаем Рождество, и мы активно празднуем. Хочется, знаете, чтобы все дни, 365 дней у нас в году, были вот такими активными и мощными, чтобы мы пели песни, прославляли нашего Иисуса Христа, чтобы мы поклонялись Ему, чтобы мы во всем, что вокруг нас происходит, что мы делаем своими руками, что Бог нам дает за хлеб, за воду, за одежду, за здоровье, которое мы имеем, за все мы должны находить и искать, как прославить Иисуса Христа. Дорогие друзья, если мы будем каждый день это делать, если мы будем каждый день искать и замечать, за что сегодня должен прославить Иисуса. Я проснулся сегодня, я встал сегодня, я стою на своих ногах, я прославляю Его. У меня руки работают, у меня глаза сегодня видят. А сегодня, дорогие друзья, много людей, которые имеют эти вады. И много людей сегодня ограниченных. Сегодня многие люди не имеют куска хлеба, не имеют воды, не имеют того, что мы сегодня имеем. Не имеют, дорогие друзья, вот такого храма. Сегодня у нас в Киеве есть церквя, которая, знаете, время от времени собирается, служение в парках проводят. Ищут, там не пускают, там не дают. И Бог дает, и Бог помогает. Имея сегодня такой храм, по улице Карьерной, 44. Я когда-то в детстве ходил сюда, в этот дом. Я помню, вы даже... Может быть, многие не знаете, какой он был изначально, а я четко помню, какой он был изначально, где какое дерево здесь росло, где груша, где яблоня, где что как по очереди достраивалось, дорогие друзья. Помню все. И даже участвовал в этом храме, эту отделка, которая здесь есть. Также я был непосредственно участником в этом деле. Дорогие друзья, ваш храм, наш храм, где мы собираемся, все оно родное. Но самое родное, это вы, Церковь Бога Живого ⁇ это живые люди, которые собираются в этом доме, в этих стенах, которые прославляют Бога. И, дорогие друзья, пусть Господь благословит всех вас, благословит ваши сердца, чтобы ваши сердца были наполнены радостью, чтобы вы каждый день благодарили Бога и прославляли за то, что Он родился на этой земле, за то, что Он пришел, потому что много поколений и веков ждали Спасителя, а мы сегодня живем в какое время. Когда все произошло уже. Когда Иисус Христос дал нам все даром. Когда мы сегодня пообращаемся к Нему на коленях в молитве. Не едем в Иерусалим, не ищем, знаете, там где-то в храме Иисуса. Но Иисус Христос везде по всей земле. Он есть везде сущий и все видящий и все знающий. Дорогие друзья, великий наш Бог. И ум человеческий, он не может осознать и уместить его величину. Но сердце наше может уместить Бога. Вот в чем секрет, дорогие друзья. Может. И все сегодня зависит от тебя и от меня. Пусть Бог благословит, чтобы наше сердце всегда умещало только Бога, только Иисуса Христа. Божьих вам благословений. Аминь.